Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112». Студия Алия Хайрудинова. И сегодня мы расскажем, как ночью в Зеленодольске водитель КамАЗа насмерть сбил человека. Сразу вернуться хотел. Вот правым боком я его зацепил. Мужчина поднял руки и вышел на проезжую часть. 3 человека погибли в огне в Васильево. Следственный комитет возбудил уголовное дело по статье «Убийство». А также, кто и зачем бил беременных девушек в Нижнекамске. Очень страшно выходить, потому что ругается матом. Все, боюсь, что подойдет даже. Это и не только. Прямо сейчас. Мусоровоз насмерть сбил 33-летнего мужчину в Зеленодольске. Он попал под грузовик возле машины строительного завода. Освещения на данном участке дороги нет. Водитель КамАЗа рассказал, что пешеход буквально прыгнул под грузовик из темноты в самый последний момент. Другие водители рассказали, что мужчина бросался и под колеса легковушек, но им удалось избежать наезда. Айрат Назипов был на месте трагедии. Сразу вернуться хотел. Вот правым боком я его зацепил. Водитель КамАЗа рассказывает, что сделал все, чтобы избежать наезда, но его попытка объехать человека оказалась тщетной. Пешеход, выбежавший на проезжую часть в самый последний момент, от полученных травм скончался мгновенно. На этом участке дороги нет ни освещения, ни пешеходного перехода, и слева и справа расположены поля. Логично предположить, что перебегавший дорогу мужчина не планировал пересекать проезжую часть. О странном поведении пешехода говорил избивший его водитель мусоровоза и другие автомобилисты. Они заявили, что мужчина как будто целенаправленно бросался под колеса машин. Резко выбежал на дорогу с руками поднятыми. Прям внезапно. А вы его до этого видели или не видели? Не видел. Он просто из темноты, Из темноты выскочил на меня с руками поднятыми. прям целенаправленно. Перед этим его ребята чуть не задавили на легковой. Водитель мусоровоза отметил, что уже закончил работу и ехал домой. Скорость, считает, не превышал. Автоинспекторы, осмотрев повреждения грузовика, с ним согласились. Водители, которым удалось избежать наезда на мужчину, очень скоро вернулись назад. Они подтвердили автоинспекторам слова водителя КамАЗа и рассказали, что не избили выскакивающего на дорогу человека лишь чудом. На автодороге подъезд к Зеленодольскому машиностроительному заводу 18 часов 40 минут водитель автомашины КамАЗ, мужчина 1969 года рождения, следуя со стороны автодороги Йошкар-Ола-Зеленодольск, совершил наезд на пешехода, который двигался по краю проезжей части в темное время суток без света возвращающих элементов. Чуть позже установили и личность погибшего. Ему было 33 года. Степень вины водителя КамАЗа теперь должны установить следователи. Задача могла бы упростить запись с видеорегистратора, установленного в кабине, но флеш-карта в нем оказалась неисправна. Какую ответственность понесет мужчина, вероятно, будет решать суд. Айрат Назипов, Константин Бушуев, вызов 112. 30-летний житель погиб, переходя дорогу по пешеходному переходу. Все произошло на проспекте Сюембике в Набережных Челнах. Водитель «Лады» 12 модели на полном ходу сбил человека. Юлия Гоголева с подробностями. 19-летний водитель «Лады» 12 модели двигался по проспекту Сюембике в направлении улицы Татарстан. В это время 30-летний мужчина решил перейти проезжую часть. Он шел по пешеходному переходу, но по предварительным данным автоинспекторов делал это на красный сигнал светофора. Водитель этого не ожидал и сбил человека на полном ходу. В результате происшествия пешеход скончался на месте до приезда бригады скорой медицинской помощи. Водитель автомобиля, следуя по проспекту Сюембике по крайней левой полосе, совершил наезд на пешехода 1990 года рождения, который, по предварительным данным, пересекал проезжую часть дороги по регулируемому пешеходному переходу на запрещающий сигнал светофора. В результате ДТП пешеход скончался на месте ДТП до приезда скорой помощи. Окончательная степень вины участников ДТП будет установлена в ходе следствия. Юлия Гоголева, Лилия Гатина, Сергей Вильданов. Вызов 112. Страшная авария произошла в час ночи на мосту через реку Меликеска в Набережных Челнах. Там «Лада» 15 модели на огромной скорости вылетела на встречную полосу и врезалась в «Тойоту Хайлендер», за рулем которой был 35-летний водитель. В результате аварии пострадала 56-летняя пассажирка. Она была доставлена в БСМП. Водитель «Лады» не имел права садиться за руль. ВАЗ-2115 управлял автомобилем, не имея права управления транспортным средством, в состоянии алкогольного опьянения. В отношении молодого человека составлены соответствующие административные материалы. Автомобиль помещен на специальную стоянку. Следственный комитет возбудил уголовное дело по статье «Убийство» после гибели 3 человек на пожаре в Зеленодольском районе. Трагедия произошла в субботу на улице Новая в поселке Васильево. Площадь пожара составила 60 квадратных метров. Подробности у Алсу Ахмедзяновой. Сообщение о горящем доме поступило в половине первого. Пожарным потребовалось чуть более получаса, чтобы полностью справиться с огнем. Зайти раньше в охваченный пламенем дом они не могли.
Площадь пожара составила 60 квадратных метров. Во время разбора завалов пожарные обнаружили тела 3 человек: 49-летнего хозяина дома и 2 его приятелей, проживавших также в поселке Васильево, недалеко от места трагедии. Их личности установили позже. Что произошло в тот роковой день, сейчас выясняет Следственный комитет. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 105 Уголовного кодекса Российской Федерации «Убийство 2 и более лиц». Чтобы выявить причину возгорания, назначены судебно-медицинские, молекулярно-генетические и пожарно-технические экспертизы. Алсох Медянова, Айрат Назипов. Вызов 112. 79-летний мужчина утонул на Каме в Чистопольском районе. Сегодня в 9 часов утра от диспетчера водных путей поступило сообщение о том, что в районе соляных родников у правого берега реки Кама в воде видят мужчину. Через 20 минут спасатели в 450 метрах от берега извлекли тело утонувшего человека. Инспекторы ГИМС обнаружили на поверхности воды личные вещи, бачок из лодки. По предварительной версии, к трагедии привело падение с лодки, которая перевернулась и утонула. В прямом смысле подпольный игровой салон раскрыли сотрудники экономической безопасности в Челнах. На деньги играли в подвале одного из нежилых помещений города. Полицейские установили, что к организации причастны 2 местных жителей. В отношении них Следственный комитет возбудил уголовное дело по статье «Незаконная организация и проведение азартных игр». Она предусматривает до 6 лет лишения свободы. В ходе проведенных сотрудниками полиции оперативно-розыскных мероприятий незаконная игорная деятельность ликвидирована. Сотрудниками подразделения экономической безопасности было изъято игровое оборудование в количестве 34 единиц, 12 карт-ридеров, 1 сервер, видеорегистратор, сотовый телефон, а также пластиковые карты. Полицейские Нижнекамска ищут пострадавших от действия женщины, предположительно нападавшей на беременных девушек. Информация о нападениях появилась в социальных сетях, но с заявлением в полицию никто не обращался. Стражи порядка сообщения также увидели и выяснили, к нападениям может быть причастна 48-летняя жительница Нижнекамска. Елена Веселова с подробностями. Очень страшно выходить, потому что ругается матом. Все боюсь, что подойдет даже. Тем более один раз даже близко проходила, я уж прям даже отошла. Сейчас нет, я даже в окно смотрю, чтобы поблизости не было. Ее боится весь двор. По словам жителей одного из домов на проспекте Шинников, с виду безобидная женщина, чьи окна увешаны иконами, бьет беременных, демонстрирует прекрасное владение нецензурной лексикой и поднимает руку даже на детей. Дети боялись. Дети, конечно, боялись. И они мои соседи, и вечером там всякие проклятия в окна кричали, и прохожим, и всем. Лучше не подходить к ней, и все. А почему? Ну, немножко современник, что ли, она вот немножко такого плана. Поэтому лучше не здороваться и не подходить к ней. По словам соседей, 48-летняя женщина живет с родителями, не работает. Единственное увлечение – шопинг. Но каждый поход по магазинам завершается скандалом. Однажды, утверждают, она ударила по лицу женщину, которая с ребенком переходила дорогу. Я видела расстояние, женщина ушла вон туда и что. А с коляской женщины за ней что-то говорила, что-то кричала. Об этой истории пострадавшая написала в соцсетях. Комментарии картину дополнили. Случай был далеко не единственный, но в полицию никто не обращался. Полицейские установили местонахождение и личность агрессивной женщины. Она в настоящее время определена в местный психоневрологический диспансер. Просьба ко всем пострадавшим от неадекватного поведения 48-летней нижнекамки обратиться в дежурную часть полиции Нижнекамска по телефону 102. Родственники женщины эту ситуацию не комментируют. С ее мамой удалось поговорить только через домофон. Ее дома нет. А где она? В больнице. А что случилось? Случилось, значит, что-то. Она уверяет, что дочь в больнице. Женщина проходит принудительное лечение в психоневрологическом диспансере. Елена Веселова, Альбина Валеева и Фахри Исламов. Вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Алия Хайрудинова. Увидимся и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.